Рамадан на канале Аль-Атисам 1445 года по хиджре. Бисмиллах, альхамдулиллах, вассалату вассаляму аля расулиллах. Дорогие мусульмане, покидает нас Рамадан. Сегодня мы уже держали 27 ураза. Остался 2 или 3 дня Рамадан месяц. 2 или 3 дня Рамадан месяца осталось, братья. Старайтесь, даже кто сделал упущение, еще не все. Можно эти 3 дня сделать такое, чтобы Аллах Субхану ва Тааля все прошлое простил. Укрепить родственные узы, садака, покаяние пред Аллахом Субхану ва Тааля. Тот, кто не оставил спиртное, харамное, зина, покаяться перед Аллахом, поплачь перед Аллахом Субхану ва Тааля, чтобы Аллах тебе простил. А та сестра, которая до сих пор не покрылась полностью, как подобает мусульманке, и та, которая уходит из дома накрашенной, чтобы соблазнять мужчин, покайся. Осталось 3 дня, чтобы Аллах Субхану ва Тааля простил тебя, освободил тебя из огня ада. Никто из нас не знает, доживем ли до следующего Рамадана. Вокруг себя посмотрите, сколько братьев и сестер были вокруг вас в прошлом году, и сейчас нету. Это немало. Ислам очень великая, величайшая религия. Она призывает нас, чтобы мы относились к родителям хорошо, благочестие к родителям, хорошим отношением с ним делать. Почему? Потому что они являются причиной, чтобы ты появился этот мир, чтобы ты мог поклоняться Аллаху Субхану ва Тааля, воспитали тебя, чтобы ты поклонялся Аллаху Субхану ва Тааля. Из-за этого ислам пришел призывом, чтобы мы относились к родителям хорошо. Аллах в Коране говорит: وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Аллах рассудил, наш Господь, Аллах в Коране говорит, ваш Господь рассудил, чтобы вы не поклонялись кроме Него никому. Еще сверху وَبِالْوَالِدَيْنِ, и чтобы вы благочестие к родителям. Хорошо относились к родителям, помогали им, слушались их, смотрели, когда они болеют, то, что им преподнести, все делать, это Аллах Субхану ва Тааля рассудил и постановил. Аллах Субхану ва Тааля это сверху 7 небес. Еще Аллах Субхану ва Тааля говорит, в первом аяте Аллах постановил. Здесь смотри, Аллах приказывает, что мы что делали? Анишкурли вали валидайк илайяль масир. Анишкурли, делай, благодари меня, Аллаха Субхану ва Тааля, и благодари твоих родителей. Илайяль масир, и ко мне ваше возвращение. Смотрите, как Аллах Субхану ва Тааля так сильно призывает нас, чтобы мы относились к родителям хорошо. В другом аяте говорит: «Васахибхума фид дунья ма'руфа». Хотя они ширк делают, хотя они тебя призывают к ширк делать, их не слушай. Но, говорит, в этом дунье с ним, «Васахибхума фид дунья ма'руфа», в дунье, в этом мире, этом дунье сопровождай их хорошим отношением. Это аяты, даже один из этих аятов хватило бы, чтобы мы с родителями хорошо относились. Но послушайте, это хадис пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. «Рида раб фи рида аль-валидайн, ва сахату раб фи сахатихима». Аллаху акбар. Довольствие Господа заключается в довольстве родителей. И гнев Господа заключается в гнев их обоих. Вы представляете? После этого потом те, которые себя считают мусульманами и с родителями плохо относятся. Послушайте это аяты и хадисы пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Пришел к пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, человек хочет джихад делать. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал ему: «Алякаль валидан», у тебя оба родителя живы? Он сказал: да. «Каль фафихима фаджахид», в них делай джихад, отношением к ним, служив для них, делая хорошие отношения, хорошие деяния, которые радуют твои родители. Этим делай джихад, говорит ему пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Посланника Аллаху, саллаллаху алейхи ва салляму, спросили про родителей. Он сказал: «Хума джаннатук ва нарук». Это оба твой рай и твой ад. Имеется в виду, отношением к ним ты можешь заработать рай, и отношением к ним
ты можешь заработать ад. Сам выбираешь. В зависимости от твоих отношений к родителям, твой конец будет. Слушайте это хадис пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Слушайте это хадис пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Пророк, который сказал: «Рагима анфу, сумма рагима анфу, сумма рагиба анф». Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: пусть покроется пылью нос. 3 раза повторил. Это арабское выражение. Пусть человек будет униженным. Вот до такой степени, что он пришлось ему, нос до земли доходит. В таком унижении пусть будет человек. 3 раза повторил. Когда эти слова услышали, сподвижника пророка, саллаллаху алейхи вассалям, удивленно говорит: у кого, о посланник Аллаха, у кого это ты дуа делаешь, такой дуа, чтобы у него нос покрылся пылью? У кого это? Посланник Аллаха говорит: тот, кто достиг своих родителей старыми, или же одних из родителей, или обоих, и в рай не зашел. И рай не зашел. Как? Отношением с этим родителем. Эти родители, если его в рай не заберут, пусть, говорит, будет унижен этот человек, потому что большое вознаграждение от Аллаха субханаху ва та'аля почтительным отношением к родителям. Ухаживать за них, смотреть за ним. Тем более в старости, когда они нуждаются в твоей помощи. Если этот тебе рай не завел, значит, ты не помог им, не сделал им нужное, тогда, говорит, пусть будет унижен этот человек. Даже после смерти можно с родителями хорошо относиться. Сподвижник пророка, саллаллаху алейхи вассалям, подходит, говорит пророку: «Я Расул Аллах, что-то остался, говорит, из уважения к родителям, почтительным отношением к родителям, что-то остался после их смерти?» Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: «Да, ассалату алейхима, делать дуа для них, просить прощения за них. То, что они делали с кем-то, договор заключили, это довести до конца. Их родственные связи укрепит, которые невозможно без них эту связь укреплять. И уважительно относиться к их друзьям. Друзья твоих родителей, после смерти тоже с ним хорошие отношения делать, это тоже считается, что ты после смерти тоже относишься почтительно к своим родителям. Вот это описание, которое описал Аллах субханаху ва та'аля, сурату Исра. «Имма яблуганна индака аль-кибар, ахадухума ау килахума, фала такул лахума уф». Если, говорит, один из них достигнет до старости, у тебя имеется в виду. Если один из них достигнет старости у тебя, или же оба родители имеются в виду, фала такул лахума уф. Даже уф им не говори. Когда постареет, многие, может быть, ошибка бывает старых людей. Как-то даже, может быть, они чистоту не соблюдают, устал от них. В таком положении даже не говори им уф. А мы и многие, так себя считаешь мусульманами, не только уф говорят, ругают своих родителей, ругают свою мать, ругают своего отца. Даже с ним вступает какой-то спор. Хотя даже ты прав, остановись. Не делай этого. И это запрещено тебе. Если даже слово уф запрещено сверх этого, тем более. Как будто через это аят ты смотришь своего отца, уже спина скривилась у него. Глаза, у него зрение уменьшилось. Голову посидел. И также мама постарела. Молодость ушла. После этого даже, которые они тебя воспитали, после этого не подобает тебе даже им слово уф сказать. Не подобает. Аллах это тебе запрещает. Аллах это запрещает. И еще сверх этого ты сам тоже должен с ним относиться. Как они с тобой относились, когда ты был слаб, грудным ребенком. В животе таскала мать. 2 года кормила. Воспитали. Поженили. После этого потом им, когда они слабые стали их ругать, это не по исламу и не по-мужски. Салафи, наши предки, примеры приводят непочтительные отношения к родителям. Абдуллах ибн Умар, радиаллаху анхума, говорит: заставить плакать родителей, это считается, что ты к ним непочтительно относился. Мухаммад ибн Сирин говорит, даже перед отцом ходить,
когда по дороге идешь, перед отцом ходить, за тобой отец идет, это считается непочтительное отношение к родителям, кроме как ты вперед идешь, чтобы спереди, если ты там колючку убрать, или если враг нападает и защитит отца, можно идти. Иначе перед отцом ходить, это считается, как будто говорит, ты относишься к отцу непочтительно. И также, говорит, своего отца с именем называть. Не говорит мой отец, о отец не говоришь, говоришь Мухаммад, Ахмад, по имени отцу называть, тоже считается непочтительное отношение к родителям. Язид ибн Хабиб стараться выиграть разговоры, споры с родителями, хотя даже ты прав, ты хочешь там остановить отца или матери, какой-то, если у вас спор пошло, стараться выиграть и дать победить отцу или матери словесно, тоже считается непочтительным отношением к родителям. А хорошим отношением, почтительным отношением к родителям считается после их смерти делать за них дуа. Один из хороших деяний, которые человек за собой оставляет, праведный сын, который делает для него дуа. Из этого делайте дуа за своих родителей. Из один хороших деяний, который раб оставляет за собой после его смерти, оставит праведного сына, который будет просить за него прощения и грехи. Абу Хурайра, радиаллаху анху, говорит, что посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалам, сказал, поистине Аллах, субханаху ва тааля, поднимает степень в раю человека. И он говорит, откуда мне это? Я же такого не делал. Ему говорят, за то, что твой сын за тебя просит прощения. После твоей смерти твой сын за тебя просил прощения и грехов. Из-за этого Аллах субхану тааля тебя поднял в раю. Из-за этого родители, воспитайте своих детей хорошим нравом, что после вашей смерти, что такие дуа вам делали. Хадис пророка, саллаллаху алейхи вассалам. Считается, человек укрепляет родственные связи с родителем, относиться хорошо с друзьями твоих родителей после их смерти. Смотрите, эта история. Абдуллах ибн Динар рассказывает от Ибн Умара. Он, говорит, вышел в Мекку. С Абдуллах ибн Умаром был его верховое животное, осел. И этим осле он ехал, когда уставал, садился на осле, и на голове был у него с собой этот чалма, вот этот. Повязан головой был Абдуллах ибн Умар. Он встречает бедуина в пути. Абдуллах спрашивает, ты то-то, то-то? Он сказал, да, я этот. Абдуллах ибн Умар слезает с своего осла, транспорт, отдает этот осел ему и, снимая свой этот чалма, это тоже дарит ему. Ему сказали его друзья, которые с ним были, да простит тебя Аллах субханаху тааля, этому бедуину ты отдал свой ишак, свой осел, который ты ехал на нем, и свой чалма, который ты завязывал в свою голову. Абдуллах ибн Умар говорит, я услышал пророка, саллаллаху алейхи вассалам, один из сильнейших почтительных отношений к родителям, укреплять связи с друзьями, любимчиками его родителей, его отца. Вот его, говорит, любил Умар ибн Хаттаб. Вот его, говорит, Умар любил, из-за этого я это делаю, отношусь с хорошим отношением к друзьям моего отца. Посещать кладбище родителей тоже является из хорошим отношением после их смерти. Даже будучи пророком мама умерла не в исламе, хотя после этого даже пророк, саллаллаху алейхи вассалам, посещал могилу своей матери. Из этого хорошее отношение к родителям не быть причиной, чтобы их кто-то ругал. Как? Ты матукаешь кого-то, и они тоже будут матукать твоих родителей, твою маму или отцу. Из-за этого не будет причиной, чтобы их ругали. Это получается, как будто ты ругаешь своих родителей. Да сделает Аллах субханаху ва тааля наших родителей из обитателей рая. Если кто-то из наших слушателей родителей еще не в ислам не приняли, пусть Аллах субханаху ва тааля откроет их сердца и ведет их ислам. Амин, амин, амин. Братья мусульмане, месяц заканчивается. Побольше старайтесь делать дуа для наших братьев в Газа. У кого есть возможность, помогайте им. Есть возможности. Стараться должен человек, но есть возможность, если хочет помочь. Есть в нашем канале Telegram кошелек криптовалют. Отправить через крипто, эти деньги доходят до ваших братьев, которые в данный момент находятся в угнетенном положении.
Да поможет Аллах Субханаху ва Тааля им, чтобы принести это испытание, и пусть Аллах Субханаху ва Тааля даст им победу. Амин. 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 Алхамдулиллахи Раббил Аламин.